Закреплю тему. Оп. Опубликовать. Оп. И прикрепить. Bonjour. Bonjour. Всем доброе утро. Доброе утро. C'est bonne fête à toutes les mamans aujourd'hui en France. Сегодня во Франции отмечается праздник мам, поэтому всех мам, Доминик и я, мы поздравляем с этим праздником. Ben, c'est l'occasion de préparer pour leur maman Да. une délicieuse entrée. И это повод приготовить для ваших мам вкусное блюдо, закуску, антре, которое будет украшено действительно как на праздник, и подать прекрасное белое вино к этому блюду. Alors on a une surprise, hein, parce qu'en fait, on va faire entrer, on fait verrine. C'est-à-dire qu'en fait, si on ne veut pas faire d'entrée, on peut faire une verrine en fait. Вообще, Доминик, скажем так, готовил вам сюрприз, и мы будем делать не только тартар, мы будем делать верин еще. Это, скажем, такие, когда маленькие бокальчики идут и укладываются слоями, как закуски, тоже мини-закуски, или для аперитива используются различные ингредиенты. Voilà. Bon, c'est pratiquement les mêmes, on a simplement rajouté un peu de fromage frais. Практически то же самое будет, да, мы будем готовить также из семги, у нас семга будет главный компонент, но, в принципе, немножко по-другому будет выглядеть это. Как слышно нас, как видно? Напишите, пожалуйста, плюсики, все ли хорошо со связью. Вижу ваши сердца, спасибо большое, нам очень приятно. Нам тоже вас очень приятно видеть. J'espère qu'on aura une bonne nouvelle bientôt, tu sais, pour les ouvertures des frontières. Да, надеемся, что у нас будут хорошие новости скоро, и мы сможем открыть границы для всех, и всех будем ждать уже в гости к нам на кухню. Динеш изобитал ужины во французской семье, и уже вживую будем с вами готовить вместе и кушать вместе. Ну что ж, давайте, наверное, приступать. Отличная связь с Францией, отлично. Окей. Надеюсь, что погода у вас хорошая сейчас. У нас немножко облачно, но до плюс 19. Поэтому, главное, дождя нету. Поэтому хорошее настроение. Окей. Je pense que nous pouvons, oui. On va commencer. Tout le monde est là? Ça y est, on peut démarrer? C'est bon? Мы можем начинать? Доброе утро. Très bien. Окей. Я переворачиваю камеру, как всегда, и мы с вами начинаем. Suivez-moi. Je vais vous montrer. Да. Следите за Домиником, он будет все показывать. Allez. Allez, оп. Ça y est. Bon, je me présente pas, vous me connaissez maintenant. Да, он уже не представляется, вы его наверняка прекрасно знаете, это Доминик. D'accord. Donc là, on va faire un tartare de saumon. D'ailleurs, tiens, à ce propos, Véro va vous expliquer un petit peu les origines du tartare. Окей. Вообще, наверняка многие из вас знают тартар, и тартар знают именно из мяса. Это сырое мясо вообще, это оригинальное блюдо, но вообще оно пришло к нам, скажем так, это не чисто французское блюдо, вообще оно пришло к нам от татар. И Людовик IX, да, он считал, что татары это народ, такой степной народ, который использует сырое мясо лошади, конину. И оригинальный рецепт, да, то есть французы его немножко переиначили, добавили туда сырое яйцо, каперсы, там, бальзамик и так далее, да, то есть, и там лук-шалот, и сделали из него тартар из говядины, либо тартар из конины бывает очень редко у нас, но, в принципе, еще есть разновидности тартара, тартар из семги, тартар из тунца и так далее. Мы сегодня будем готовить с вами тартар именно из семги. Voilà, donc on va passer aux choses, on va passer à notre tartare, d'accord? Voilà. Да. Tartare à la française. Hein. Oui. Bon. D'accord. Мы bon, тоже. On va reprendre la liste des ingrédients, d'accord? Si vous êtes d'accord. Donc, Ингредиенты. Du saumon. Конечно же, семга, свежая семга.
On va pas tout utiliser le saumon, mais enfin voilà, d'accord. Да, то есть 500 грамм семги вообще нужно. Alors, on a choisi du saumon de Norvège. Это семга у нас норвежская. D'accord. Вот, мы ее покупаем Nous всегда. avons de la ciboulette. Сибулет это маленький зеленый лучок, да, то есть он у нас растет в саду. D'accord. De la nette. Укроп, Citron. лимон, Si, jaune, hein, pas vert, d'accord. On a pris 2 avocats. авока, Nous avons pris une échalote. лук-шалот. Des tomates cerises. Томаты C'est pas маленькие, черри, да, pas décoration, это для d'accord. декорации. Nous avons du sel. Соль, перец, Poivre. бальзамик, Du balsamique но velours. это тоже для украшений. Des baies. И у нас 5 разных перцев. D'accord. Bon, là, c'est un mélange de 5 baies, mais Ouais. bon, voilà, c'est des baies. Pour faire les verrines. Ну, а для веринов нам еще понадобится, Фромаж. да, то есть такой, как сыр творожный Филадельфия. C'est que pour les verrines. Hein, d'accord. Да, но можно использовать, кстати, сметану еще. Alors, les ustensiles, nous avons besoin donc d'un récipient pour mettre les dés de saumon. Нам нужна будет миска для того, чтобы перемешивать все наши продукты. On a besoin d'un rond, d'un emporte-pièce comme ça, un rond. Voilà. И у нас вот такая вот форма для выкладывания нашего тартара на тарелку. Nous avons donc un plateau de coupe. Ну, и как всегда, кухонная доска, petit хороший couteau. нож, еще Voilà, маленький d'accord, ножик и так далее. Et ben c'est tout. Ok. Et puis, on a besoin de 2 mains. aussi. И еще 2 руки нам понадобится. Voilà. D'accord. Donc on va commencer par couper en dés le saumon. Сначала мы начинаем с вами резать семгу. D'accord, voilà. Donc on va prendre notre saumon. Всем привет, кто присоединяется. Voilà. Мы тоже всех рады видеть, что вы с нами в воскресенье на кухне. Alors c'est une belle tranche de saumon, vous voyez, regardez comment qu'elle est belle la tranche de saumon. Regardez-moi ça. C'est pas beau ça? Ça donne envie, hein? Да, прекрасный кусочек семги. C'est magnifique, d'accord? Donc ce que je vais faire, c'est que je vais prendre le morceau le plus, on va dire le plus gros, et je vais couper des lamelles, d'accord? Donc je vais couper des lamelles, pas trop fines en fait. Не очень тонко мы режем нашу семгу. En dés en fait. Ce que je vais faire des petits dés, hein. D'accord? Voilà. Сейчас покажу чуть ближе, Voilà. чтобы Доминику не мешать. Вот так вот, видно? Ça sent bon le saumon déjà. tu Да, sais. семга уже пахнет очень вкусно. Voilà. Обратите внимание, мы берем свежую семгу. Мы ее чуть-чуть замаринуем именно лимоном, потому что лимон, он уже, вот эта вот кислота лимонная, она уже, скажем так, приготовит вашу семгу. Alors c'est délicat hein, le saumon, hein, donc vous voyez, il faut Да. vraiment. Bon, comme j'ai pris des gros emporte-pièces, ça va nous faire une entrée relativement belle quand même, hein, d'accord, vous voyez. Donc le but, ça va être de mettre donc de l'avocat, Сначала мы будем выкладывать авокадо, d'accord, et ensuite de mettre le saumon sur le и dessus. после этого D'accord. мы будем выкладывать семгу. Alors, pourquoi je commence pour couper l'avocat en petits dés? Parce, Да. Почему он начинает с семги? Parce que je vais le couper en dés, je vais le mettre dans le saladier et je vais mettre également des échalotes dedans à mariner avec avec du jus de citron. Почему он начинает с семги? Потому что после того, как он ее порежет, он ее выложит в миску, немножко добавит туда лук-шалот и немножко лимонный сок, для того, чтобы оно начало уже у нас мариноваться. Là, je vais en faire encore un petit peu parce qu'on va faire des verrines, d'accord? Voilà. Bon, là, le morceau fait environ 1 kg hein, le saumon à peu près. Donc, je vais en faire à peu près 500 grammes. Ah oui, j'ai dit qu'il Voilà. faut 500 грамм. Ouais, 500 grammes, c'est très bien. Что у нас, не обращайте внимания, что у нас очень большой кусок рыбы, потому что у нас килограмм здесь, а нам, в принципе, Voilà. нужно 500 грамм. Je pense que ça devrait Oui, pas oui, être mal. c'est bon. D'accord? Voilà. Ça, je vais remettre mon saumon ici et après, je vais le remettre au frais. D'accord? Voilà. Он берет сейчас. Bien. Alors, bah, évidemment, je vais couper mon saumon. Je vais le couper en petits dés comme ça. Теперь мы его нарезаем на такие вот квадратики.
То есть не очень мелкие, не очень крупные. Et je vais continuer avec le reste. А кто-нибудь готовит с нами в прямом эфире? Или все будут уже чуть позже готовить? Если у вас есть какие-то вопросы, задавайте. Пока мы вместе с вами, мы обязательно ответим на них. У нас, кстати, разделились мнения с Домиником, что готовить в следующий раз. Я хочу клафути, он хочет флан. Разрешите нас спор. Parce que tout le monde regarde et après il va préparer. C'est très bien, c'est parfait. Oh, c'est simple à faire, hein, c'est rapide. Ça fait une petite entrée qui est très Да. très bonne. Действительно, это очень хорошая закуска. Французы очень любят тартары. И, кстати, бывает очень много казусов именно в ресторанах, когда заказывают тартар, тартар оригинальный, да, то есть и приносят вам сырое мясо, и потом, естественно, говорят, что это вы принесли, это же есть невозможно. Это все десерты. Флан – это очень такой приятный десерт. Там идет тонкое тесто и, ну, в основном там яйца, молоко и так далее, да, то есть ванильный сахар. Что касательно клафути, клафути идет с черешней, либо с вишней. Можно брать замороженную, и тоже идет наподобие, наверное, как наша шарлотка получается, но именно с вишней или с черешней. Привет, Вероника и Доминик из Калининграда. Очень рада вас видеть. Смотрю, позже тоже привет. Спасибо большое, мы тоже рады вас видеть. 10 утра. Это где 10 утра? У нас вот 11. Начало 12-го. Я живу 6 лет. Ну, Доминик у меня стопроцентный парижанин. Ага. А 19 это где? C'est bientôt fini, hein? Он практически заканчивает. Oui, parce que là, on a pris des gros, un gros cercle, en fait. Donc c'est pour ça, mon entrée sera plutôt copieuse, en fait, on va dire. Мне, конечно, нравится Франция, и мне нравятся французы, история Франции. Вообще все, что связано с Францией, все, что связано, французские песни я очень люблю. Voilà. Спасибо большое. Подскажите, пожалуйста, что многие вузы АЛТС, вообще многие вузы сейчас вообще отменили занятия. И, например, я могу сказать по дочке о том, что у меня дочка, правда, она, конечно, не в вузе, она еще в колледже. Ну, например, у нас даже было голосование в интернет-дневнике. Хотите ли, чтобы ваш ребенок все-таки пошел учиться, или вы продолжите виртуальные уроки? Вот, поэтому voilà. У нас, потому что школа обычно до конца июня. On a donc terminé maintenant notre Видите, мы закончили как раз резать нашу семгу. Je vais donc maintenant m'occuper de l'échalote. Теперь он будет заниматься луком. Лук шалот берется, необычный лук, имейте в виду. Bon, l'échalote, il va falloir la couper, l'émincer vraiment très fine, d'accord? И шалот мы будем с вами резать очень-очень мелко. Voilà.
je vais enlever quand même tout ce qui est... J'aime pas trop ça. Voilà. Ça, c'est bon. Voilà. Ok. А ЛТС это, получается, как вступительный экзамен, вы имеете в виду? Потому что, если честно, я про вузы не интересовалась сейчас, надо посмотреть информацию. Ну вот знаю, что с прошлого года, так как раньше Сорбонна была, в принципе, бесплатная и для всех, и даже для иностранных студентов, с прошлого года Макрон изменил условия поступления иностранных студентов в Сорбонну, и теперь она платная для иностранных студентов. Спасибо большое, что история нашего знакомства действительно очень такая волшебная. Наверное, не зря я раньше учила французский язык, не зря я раньше интересовалась Францией. Ну, вообще, сертификат знания языка обязательно присутствует в любом случае, потому что вы без знания французского языка просто не сможете учиться в институте. Но сертификат вы можете... Я, например, когда получала визу семейную, в любом случае я, например, сдавала экзамен на знание французского языка в Институте Франции в Москве, и мне выдавали сертификат знания французского языка, какой уровень. Хотя в любом случае у меня были дипломы и отделение референтов-переводчиков французского языка, и 2 года французской школы, где французский язык был основным. Видите, насколько мелко Доминик режет шалот. Нет, я не москвичка, я из Самары. Но консульство французское, оно в Москве, и, ну, основное, да, то есть Институт Франции обязательно должен проходить как раз экзамен для получения визы. Сейчас не знаю, возможно, сейчас уже упростили, но раньше со всеми строгими правилами было все. Voilà. Donc maintenant, ça, je vais le mélanger avec, avec mon saumon, d'accord? И теперь он это... Voilà. Вот смотрите, насколько мелко все порезано, и сейчас он это добавит все в семгу. D'accord? Nous sommes d'accord. Ok. Ну, во всяком случае, раньше нужно было сдать экзамен для того, чтобы получить семейную французскую визу. Voilà. Donc là, je vais prendre mon citron. А теперь он возьмет лимон. D'accord, voilà. Спасибо большое. Voilà. Et là, je vais presser mon citron dessus. Et alors, s'il y a теперь des pépins, bah, vous les enlevez en fait. Hein. Если есть косточки в лимоне, естественно, вы их убираете. Voilà. Si vous avez un appareil, hein, vous avez Да, un appareil если pour... есть у вас аппарат или специальное Je suis приспособление. un peu feignant, j'en ai un. Но у него сильные руки. Voilà. Voilà, comme ça c'est bien. Après, ben, vous n'hésitez pas, hein. On y va. И On теперь mélange мы это ensemble. все перемешиваем. D'accord, И voilà. уже, видите, у нас начинает семга менять цвет, потому что она начинает сразу же мариноваться в лимонном соке. Voilà. Bon, une fois que c'est fait, ce qu'on va faire, c'est qu'on va laisser un petit peu comme ça, mais on va le mettre au frigidaire en fait, d'accord? Мы теперь чуть-чуть это оставляем именно вот так вот, но мы это с вами ставим в холодильник. Voilà. Donc ça, je vais le mettre pour l'instant au frais, Ok. d'accord?
Il y a un petit pépin, je vais l'enlever. Voilà, voilà, il y a même un petit pépin dedans, donc on l'enlève. Parce que c'est pas la peine, on mange pas les pépins, on mange le saumon. Pas Да, косточки мы удаляем, убираем, мы D'accord, оставляем regardez. вот так вот. Смотрите, какая красота уже у нас D'accord. получилась. Ah oui, j'ai oublié une petite chose. On va mettre un Лук petit у peu de нас poivre dedans. был... tu veux On mettre peut un mettre peu? un petit peu de poivre et du sel, mais vraiment très peu. Hein, d'accord. Чуть-чуть мы добавим соли, чуть-чуть мы добавим перца туда. Alors ce que je vais faire, c'est d'abord je vais regarder si le saumon est pas trop salé en fait. Он попробует сейчас, семга не особо, но можно добавить соль. Chut-chut, d'accord. Voilà, voilà. Да, один лук-шалот был у нас. Сейчас мы добавили немножко соли и немножко перца, обычного Et du перца. poivre. Ok. Voilà. Сейчас он перемешает еще это все. Voilà. Parfait. Ой, какой аромат. Non, ça sent bon là déjà. Hein. Qu'est-ce que t'en penses, hein? Bah oui. On a déjà envie de le manger en fait, hein. C'est Да. ça. Hein? Bah oui. Eh ben non, on ne mangera pas maintenant, d'accord? Voilà. Все, maintenant Donc, au frigo. maintenant on va mettre au frigo, d'accord? Voilà. On met au frigo le temps d'éplucher nos avocats. Il faut que je trouve la place. Voilà. Ok, bon. Maintenant on va s'occuper des avocats. Да, D'accord? теперь Ok, мы voilà. начинаем обрабатывать наше авокадо. Voilà, on va s'occuper des avocats. Voilà. Bon. Alors, on va prendre nos avocats, on va donc les éplucher. On va déjà le couper en deux, d'accord? L'avocat, on le coupe en deux. Comme ça. Всем привет, D'accord, voilà, voilà. кто присоединился Ok. сейчас. Vous savez comment enlever le noyau, hein? Вы знаете, как убирать косточку из авокадо? Vous savez? D'accord? Tout le monde sait, d'accord? C'est parfait. Mais tu peux montrer. D'accord. Alors moi, ce que je fais, c'est généralement, je prends un couteau comme ça, je le pointe, d'accord, comme ça, bien dedans. Он чуть-чуть вставляет Так, нож в косточку и убирает это все. D'accord, voilà. Bon, je prends, Последнее время готовит больше Доминик, je tourne comme ça. а так у нас обычно и его мама готовит, и Normalement, я il s'enlève. готовлю. Voilà. Vous voyez, il s'enlève tout seul. Hein? Parfait. Très bien. Ensuite, je vais éplucher carrément. Je vais enlever l'écorce, la croûte qu'il y a dessus, d'accord, tout simplement. То есть он удалит En faisant attention quand même кожицу. de pas abîmer l'avocat quand même, parce que Но осторожнее убирайте это, чтобы не повредить parce qu'on fait сам pas de la авокадо. purée d'avocat. Hein. Мы все-таки oui, не делаем c'est pas пюре из авокадо. Ben non. Voilà. On va éplucher déjà tout ça correctement. Alors, pas trop mûr l'avocat, parce que s'il est trop mûr, Не очень спелое авокадо нужно брать, потому что если будет очень спелое, это будет каша. je prends pas la cuillère, parce qu'on peut prendre la cuillère pour... Мы pour можем взять ложку, да, для того, чтобы это, да, то есть... je fais exprès pour pas abîmer l'avocat. Но он делает это руками, он делает это специально для того, чтобы не повредить авокадо. Parce que la présentation de l'avocat, c'est quand même important. Да. D'accord. Voilà. Après, quand on va Какая mettre dans le красота moule, у нас. d'accord. Oh, ça s'enlève facilement. Regardez, les corps, ça s'enlève assez facilement. De ce côté-là. Bon, là, on a pris là pour quatre personnes. Normalement, un avocat, ça suffit. Для 4 человек, в принципе, одно авокадо достаточно. Mais comme on va faire en Но plus... так как мы еще будем делать верин, тоже с семгой авокадо, то, естественно... Je vais juste un petit peu celui-là, parce qu'il y a un petit peu taché là. Voilà. Voilà. Comme ça, c'est propre. Il commence à être mûr, tu vois. Regarde. Tu vois, hein? То есть уже начинает больше спелости, Tiens, чем tiens. нужно. Celui-là est trop mûr. Quand il est trop mûr, vous voyez ce qu'il fait? Да, если regardez, очень, voyez? да, видите, если очень спелое, уже не так быстро это все Ça, отдирается. attention de ne pas l'abîmer. Да. Voilà. Мужу очень нравятся русские блюда. C'est quel ton plat préféré des Russes? Plat russe. Il y en a beaucoup. Mais quel? J'aime bien le borsch.
Он любит борщ. Ouais. J'ai bien les... Comment on appelle ça? Les pelmenti? Пельмени. Les pelmi, ça c'est bon. J'aime bien aussi... Qu'est-ce qu'on a mangé avec... tu sais, avec avec le veau, là, que tu as fait avec la sauce tomate, là. А, бестроганов. Ça, c'est très bon. Et... Я делала недавно. je connais pas les noms, hein, enfin bon. J'aime bien la soupe, tu sais, la soupe froide. La soupe froide avec les betteraves, tu sais. Свекольник, он c'est любит excellent, ça. холодный суп. Oui. Qu'est-ce que И j'aime encore? буквально на днях у нас, когда будет жарко, я хочу сделать окрошку. Как интересно отреагирует. Селедка под шубой тоже он очень любит. Холодец я здесь не делала, но холодец он ел у моей мамы, ему очень понравилось. А селедка под шубой очень ему нравится. И даже когда он попробовал, он меня просил делать почаще, но я сказала, что у нас праздничное это блюдо, потому что практически полдня ты проводишь на кухне за приготовлением селедкой под шубой. Bon, maintenant, on va Солянка couper. тоже классная. Là, on va couper maintenant en lamelles comme ça. On lamelle comme Видите, ça. вот так вот мы это с вами начинаем резать. Pas trop épaisse, pas trop fine, faut pas que ça fasse de Не la purée. очень тонкая, не очень толстая. Voilà, comme ça. Ok? Parce qu'après, c'est une affaire de présentation quand on va le mettre dedans. Voilà. Je fais pas de petits carrés parce que je veux pas que ce soit de la purée. Hein. Он не хочет делать именно кубиками, да, для того, чтобы это не было совсем как пюре. Il faut que ce soit joli. Hein. Là, on parle bien avec l'emporte-pièce, hein, d'accord? Pas pour les verrines, hein, d'accord? Это не для веринов, это именно для тартара. Мы сейчас Sur les verrines, je вырезаем. prendrai les bouts simplement comme ça pour le faire, d'accord? Voilà. Семга у нас свежая, да, то есть мы купили ее на рынке, ну, в рыбной лавке. Oh, mais la cuisine, c'est une histoire d'amour. Hein. Regarde, il faut choisir ça. Comme avec une femme, pareil. Кухня – это история любви. Это нужно также делать все нежно, как и с женщиной вы Bah делаете. Oui. Вот. T'es pas d'accord? Как говорит мой муж. Bah Вы oui. же suis d'accord. Bah voilà. Да, она охлажденная. Il est un peu mûr celui-là quand même, tu vois. Voilà. Comme ça, et comme ça là pour la petite dernière. Et ça, je le garde pour mes verrines. Okay, voilà. Какой пирог? Фарбретон или киш-лорен? C'est quelqu'un dit que je regarde votre direct et je mange votre tarte. C'est très bon. Oui. Je demandais c'est quelle tarte, les quiche-lorrain ou c'est phare breton. Voyez. Voilà. Вы знаете, наверное, большинство французских мужчин любит готовить. Voilà. Ok. La petite Phare dernière. breton. Phare breton. Ouais, c'est excellent, le phare breton. Très Да. bon. Les aromates. Alors, un petit conseil pour le phare breton. J'ai vu qu'il y en avait qui avaient préparé le phare breton. Il faut le faire un peu doré sur le dessus quand même. Hein, Он, скажем так, такой небольшой совет от Доминика, потому что к нам присылали много рецептов, то есть результат работ, кто делал по рецепту Доминика фар-бретон, и он просит именно, скажем так, делать его немножко не подгорелым, а золотистого цвета. Нужно, чтобы он был с корочкой у вас, потому что многие присылают, там вообще нет корочки, то есть он светлый совсем наверху. Нужно прям чуть-чуть его подзолотить. Voilà. Bon, maintenant, ce qu'on va faire, c'est qu'on va laver la nette et on va donc également rincer la ciboulette. Voilà. Теперь мы приготовим укроп и сибулет. Это маленький зеленый лучок, нужно его помыть. Oui. Вот, еще раз покажу вам, как у нас нарезано авокадо. D'accord. Voilà. J'ai beaucoup de chance que tu es mon mari. Il faut que je te protège. J'ai beaucoup de chance aussi d'avoir mon Он говорит, у меня тоже, мне повезло с женой. Voilà. Et voilà. Donc ça, j'ai donc mis là. Je vais donc l'essuyer avec le sopalin. Et on va dresser. D'accord? Ça va être très simple. Là, maintenant, on va dresser notre assiette. Дижонская горчица. Но мы уже готовили с вами кролика в дижонской горчице.
Во что-то еще мы добавляли дижонскую горчицу Voilà. не Bon. так давно, мне кажется. Nous allons donc dresser maintenant nos plats, d'accord? А так, в принципе, есть блюда с дижонской горчицей, да, Alors. то есть особенно в бургундской кухне, Это естественно, вам как и класс. бургундское вино идет практически везде, да, был бургиньон, кокован, петух в вине и говядина по-бургундски. Là, je vais faire comme ça parce que je vais mettre une petite pointe de sel. Et une Он petite чуть-чуть pointe de хочет sel. подсолить Voilà, авокадо. comme ça, c'est parfait. J'essuie les mimines. Et là, je vais mettre un petit peu de sel dessus. Alors, bon, très peu, un Прям chouchou, чуть-чуть. d'accord. Voilà. C'est vraiment chouchou, d'accord, voilà. Et je vais mettre un petit peu de poivre également et chouchou également. Ok. Bon, faut pas que ce soit И fan. Hein. чуть-чуть мы перчим. Прям Si vous тоже bien. прям чуточку. Et voilà, d'accord, comme ça, c'est tout. Я Ça вот suffit. так вот покажу вам. Voilà, terminé. Смотрите, прям Ok. капелька. Je vais rincer, je vais donc, pareil, laver mes... Также он, томаты. естественно, сейчас Томаты помыл томаты черри. Ага. Это у нас для декорации уже идет. Oui, c'est décoration. C'est bien. Ой. D'accord. Bon, alors, on y va. Allez, Итак, переходим к следующей стадии. tac. On y va. On y Allez. va. C'est bientôt, hein, bientôt. Alors, Мы берем on va тарелочку. prendre une assiette, comme ça. Вот тут у нас такая Nous allons тарелочка. prendre le rond, on va mettre comme ça. Мы берем нашу форму. D'accord. И Ensuite, on va y déposer. посмотрите, мы не посередине поставили его, а чуть-чуть сместили в угол. Alors, on va déposer comme ça dedans des rondelles d'avocat. И мы выкладываем с вами теперь Voilà, авокадо. comme ça. Tout simplement. Voilà. Il faut que ce soit joli. Hein. D'abord, il faut manger avec les yeux. Hein. Нужно, чтобы было красиво, потому что изначально мы едим с вами глазами. Voilà. А уже потом у нас приступают другие органы. Et voilà. D'accord. 6 лет. Parce que moi, si j'en ai pas assez, je pense que ça doit pas être mal du tout. Ça, c'est pas mal du tout. D'accord. Ben, ensuite, on va aller chercher notre... on va récupérer notre Теперь мы saumon. берем нашу сёмгу D'accord. Voilà. из холодильника. Hop, il est resté au frais, ça tombe bien. D'accord. То есть она у нас была Voilà. в прохладе хранилась. Et là, maintenant, je vais prendre mon saumon. Je vais le retourner encore un petit peu. Да. Voilà. Еще он перемешает. Alors, j'ai pas mis trop de citron. Он не так много добавил лимона, C'est pour éviter qu'il y ait du jus, en fait, trop de jus. D'accord. чтобы не было много сока от лимона. D'accord. Voilà. И теперь мы выкладываем с вами нашу сёмгу. Comme ça. On recouvre l'ensemble et on tasse bien, surtout. Мы действительно все покрываем очень хорошо N'ayez и pas peur прижимаем de это tasser. все. C'est la raison pour laquelle j'ai pas fait trop de petits morceaux, en fait. D'accord. То есть именно поэтому он Voilà. не делал совсем маленькие кусочки. D'accord, Чтобы voilà. все это не превратилось у нас в кашу с вами. Vous voyez, comme ça, c'est très beau, c'est très joli. Мы уже положили C'est très соль, перец, appétissant. когда мы мариновали это все. Une fois que j'ai fait ça, on va prendre les baies, d'accord. Теперь мы берем нашу смесь из 5 перцев. D'accord. Voilà. Prends les baies, comme ça, d'accord. Et là, eh ben, on va tout simplement, Мы чуть-чуть солили, чуть-чуть перчили. d'accord. Et alors, on va tourner ça comme ça. Voilà. D'accord. Jusque-là, c'est bien. Я думаю, Alors. что пока все понятно, все очень просто. Можно форель, можно семгу, можно и тунец вообще брать. То есть voilà. как вы хотите. Теперь мы убираем лишнее все с нашей тарелки, чтобы у нас... Alors, les Sur clients, le les chista. clients qui sont venus chez nous, d'accord. Tu te rappelles? Ой. Eh ben, on nous a souvent demandé le tartare de saumon, d'accord. Очень часто, когда к нам приезжают на ужин у французской семьи и просят приготовить именно тартар из семги. Alors ensuite, je vais prendre ma petite feuille d'aneth, une petite branche d'aneth comme ça. Вы можете поменьше положить перца, в зависимости от того, как вы любите. Теперь он украшает это все Comme ça. укропом. D'accord.
Voilà, que ça soit joli comme ça, d'accord? Alors, moi, une fois que j'ai fait ça, После d'accord, того, как он сделал это, je vais prendre он берет теперь... Да, тунец можно мариновать таким же способом. petite tomate, comme ça. Он Comme ça, regardez. разрезал. J'aime bien faire ça. Après, j'aime bien Tomate prendre, cherry. voilà, j'aime bien prendre 2 petites branches comme ça. Alors, Теперь он любит Да. взять вот такой вот мелкий лучок. regardez comment c'est très joli ça. En plus, regardez, c'est très printanier tout ça. Qu'est-ce que vous en pensez? Ну, консервы немножко не подойдут. Из консервов можно сделать другой аперитив. Я вам подскажу. У меня даже был рецепт, выложен тоже давно в моем блоге. Кстати, все рецепты Доминика вы можете найти под хэштегом рецепт Доми. Рецепты tu Доми. sais, c'est de l'art en fait. La cuisine, c'est de l'art avant tout. C'est vrai, hein? Qu'est-ce que tu en penses? Вот, это искусство. Voilà. Кухня Alors, это une fois que искусство. j'ai fait ça, je vais l'enlever. Donc, После этого ça он, s'enlève tout видите, seul. Et regardez, убирает. regardez comment que c'est beau. Смотрите, какая красота у нас получилась. Mais j'ai pas fini. Regarde. Но он еще Да не non. закончил. J'ai pas Последний fini. штрих. Après, ce que j'aime bien, moi, voyez-vous, avec que le velours, hein, nous sommes d'accord. Он именно велюр, бальзамик берет. Voilà. Hop là. Et voilà. Regardez. Est-ce que ça vous plaît? Ну как вам? Нравится? Regarde, on va mettre là-bas. Regarde, on va faire là, comme ça. Tu sais ce qu'on va faire? On va le présenter là, comme ça. Après, je vais faire les verrines, d'accord? Regarde. Regarde avec quoi on va présenter ça, ma chérie. Regarde donc. Regarde, avec un petit verre de Chablis. Qu'est-ce que tu penses de ça? Regarde. C'est chef-d'œuvre. Regarde. C'est pas beau, ça? Ну Eh? что? С Шабли великолепно будет Alors, сочетаться. Я думаю, что on va все déguster. мамы сегодня будут довольны, если вы сделаете вот такой вот сюрприз. On va déguster un petit Chablis, d'accord? Parce on va boire du vin blanc avec ça, d'accord? Ouais. On va boire du vin blanc, tout simplement. Allez, petite photo, allez, pour le souvenir. C'est juste pour montrer un petit peu, juste pour montrer le... Alors, on va couper ça proprement, parce que moi j'aime bien couper ça proprement. Voilà. Мне кажется, очень красиво получилось, но самое главное, это еще и вкусно. Voilà. Я вам это гарантирую, потому что я обожаю тартар моего мужа. Это один из лучших тартаров, которые я вообще ем. Voilà. Alors, si on avait un, parce que là on a pris je dirais un emporte-pièce, un grand emporte-pièce. Alors, je vais montrer, il y a 2 emporte-pièces, je me servis de celui-là, Да, et j'ai смотрите, celui-là. у нас есть Voilà. две формы, одна поменьше, вторая побольше. Но Доминик предпочитает большую формочку использовать, потому что действительно, мне кажется, это более Alors, интересно. l'emporte-pièce, il est plus Да. petit, on peut faire Да, plus потому haut. что если мы возьмем маленькую, то у нас будет более высокий тартар с D'accord, вами. Он voilà. будет меньше, но он будет высоким. Alors, avec un petit verre de vin blanc, comme ça, Ouais. regarde. C'est pas beau, ça? Regarde. Ah, c'est magnifique. Voilà. Ok? Вот так вот. Voilà. C'est facile et c'est très... Et c'est très bon. Ouais. C'est facile et c'est très bon. Alors maintenant, on va faire la verrine. D'accord? Pardon. Пардон, да, это я немножко случайно C'est bon. нажала. Ой. Так. Опа. T'as fait photo? Да. D'accord, parfait. Alors, donc... Браво à toi, Mais comme d'accord. chef. Alors, en fait, quand c'est présenté comme ça, vous pouvez le laisser, on va dire, un quart d'heure qu'on appelle ça au réfrigérateur pour le garder frais, d'accord? Je vous conseille pas de le laisser trop longtemps parce que après, Когда вы приготовили это, не оставляйте слишком долго в холодильнике. Лучше, конечно, сразу кушать, но можно минут 15-20, да, то есть подождать, но в холодильник тогда нужно будет положить это все. d'accord, voilà. Ouais. Donc maintenant, on va faire les verrines. Alors, les C'est très verrines, appétissant, tu es magicien. d'accord. Alors, on peut faire, là c'est pour un plat, c'est une entrée. On peut le faire en apéritif si on Вот, veut. это у нас была закуска, но теперь мы хотим показать вам, что можно сделать из тех же самых продуктов, но только как аперитив, да. Мы берем вот такой вот стаканчик. Стаканчики бывают разные абсолютно, да, то есть они разной формы бывают, разного On peut объема, faire да. comme ça aussi, Да, si то on есть veut. C'est très такие joli comme наподобие ça. рюмочек, да. Comme ça ou comme ça.
Lequel vous voulez, celui-là ou celui-là? Какой вы предпочитаете? Celui-là ou Левый или celui-là? правый? Allez, celui-là ou celui-là? D'accord, on va faire celui-là. D'accord, voilà. Тартар, как я и сказала, это произошло от татары. Татары. Allez, venez avec moi. On va préparer ça. Alors, pour faire la verrine, on va faire la même chose. Sauf que là, je vais utiliser ça. Да, теперь D'accord. он также у нас берет авокадо, И là- но немножко по-другому его режет. А можно даже авокадо сделать как просто пюре вообще. D'accord. Là, par contre, je vais couper en petits morceaux, comme ça. D'accord. Voilà. Là, j'ai coupé en petits dés. Hein. Voyez. Je coupe en petits dés comme ça. Comme ça. Et là, je vais le mettre dans le fond. Tac. То есть и мы это кладем с вами Comme ça. на дно нашего бокала. D'accord, voilà. Un petit peu. Voilà. Bah oui, parce que là, je peux pas les mettre en rond, c'est pas possible. Hein. Donc là, je suis obligé de les mettre comme ça. Voilà. Sinon, nous pouvons faire le purée. Comme ça, c'est... Oh oui, mais non, vraiment- mais c'est moins joli la purée. Regarde, tu vois, tu mets bien dans le fond comme ça. Voilà, parce qu'en fait, on prend avec la cuillère. Donc de toute façon, То есть, alors, on peut faire en purée si on veut, bien sûr. On peut faire en purée, absolument. Par contre, là, ce que je vais faire, c'est pareil. Je vais mettre chouchout du sel, du Он poivre. чуть-чуть посолит, поперчит это все. Так, Вообще вот вот это эти верины абсолютно разные можно ингредиенты использовать. Можно и с креветками делать, тоже и с тунцом, и со свеклой. Да, то есть абсолютно разные. Можно на аперитив сделать несколько разных веринов. И таким образом Voilà. пьем аперо, да, то есть и дегустируем вот такие вот маленькие веринчики. Ensuite, je vais prendre, on avait parlé tout à l'heure de fromage frais. Comme d'accord, de fromage. comme ça, это именно так, Voilà. да? D'accord. Вот так. Je vais prendre ma petite cuillère qui est là. И он берет Филадельфию, но вы можете взять сметану, возможно взять сметану, возможно взять просто другой такой вот как сыр. Voilà. Je vais remettre ça dedans comme ça. Pas trop quand même, il faut quand même un petit peu, Немного, d'accord. ну, чтобы оно это D'accord. закрыло у нас. Voilà. Et là, on va en remettre comme ça. Voilà, si je peux en mettre comme ça. Alors, c'est pas facile à étaler, hein, le Philadelphia, parce qu'il est quand même très Филадельфия épais. достаточно Voilà. плотная, не очень просто это делать, но... Voilà. Et ça va être bientôt. Voilà. Je pense que ça sera suffisant. Йогурт греческий, да, то есть, ну, он все равно должен быть таким, более таким плотным и жирным. Il faut étaler en fait, hein, d'accord. Да, oui. C'est pas facile à étaler, mais il faut étaler quand même, d'accord. Voilà. On va y arriver. On va essayer de faire tout le tour comme ça, pour que ça fasse une petite pâte blanche, d'accord. Voilà. Je nettoierai après les côtés, voilà. Comme ça, d'accord. Так вот мы выложили это все. Voilà. C'est vraiment pour ramener un petit coup de fraîcheur, en fait, on va Просто dire, это tu sais. действительно такой немножечко будет вкус Voilà. свежести добавит вам верин. Une fois que c'est fait, eh ben, vous allez mettre tout simplement, pareil, on va donc y rajouter le saumon. И теперь мы добавляем с Voilà. вами семгу. Voilà. Pas trop, hein, c'est une verrine en fait, hein, c'est pas un consistance, hein. Немного, это верин. Voilà. Voilà, Привет, привет всем. comme ça, encore un petit peu. Voilà. Donc une fois qu'on a fait ça, on fait une petite verrine sympathique, vous voyez. On tâche pas trop parce que c'est une verrine en fait. hein, donc, Мы voilà. не особо там трамбуем это D'accord. все, да, потому что это все-таки верин у нас. Maintenant, on va donc nettoyer les bords Теперь parce que мы вытираем с c'est quand même plus вами. propre. Hein. On va donc rajouter, on va dire, bah, c'est pareil, il faut mettre les baies. Hein. И теперь мы чуть-чуть его перчим 5 Voilà. перцами. Ну, всё, Voilà. чутку. D'accord. Семга Et сырая. ensuite, on va rajouter notre petite pointe d'aneth. И немножко украшаем его А. укропом. Ouais, comme ça. Notre petite pointe d'aneth. Voilà, voilà, voilà. Семга сырая. D'accord. И мы ее немножко замариновали как раз с луком шалот и с лимоном. Et je prends juste la pointe, comme ça, d'une... voilà, une... Et voilà, et ben voilà, comme ça c'est fini. Ну что? Voilà, regardez, qu'est-ce que vous en Как pensez вы считаете? Regardez, on va la mettre là-bas avec l'autre. Ouais. Сейчас D'accord. он сделает. Regardez, la petite verrine. Hein? Ну что? Voilà, la verrine. Получилось? Вот такая вот красота тоже. И это тоже очень вкусно и тоже очень легко делается. И вы можете сделать это с различными
ингредиентами. Voilà. Bon, j'ai pas nettoyé, mais j'aurais dû nettoyer Да, un peu, d'accord, parce que j'aime bien quand c'est bien propre. Да. C'est quand même très joli en fait. D'accord. Немножко, говорит, грязные стенки, говорит, не Parce люблю que я, il faut надо que- это все убрать. Il faut savoir quand même que on déguste déjà avec les yeux au début. C'est d'accord. magie. C'est vrai, voilà. Hein, C'est très joli. ça vous Вот plaît? смотрите, какая красота. Действительно, очень быстро готовится, очень просто. И я думаю, что те, скажем так, друзья, которые к вам придут, или родственники, да, то есть они будут удивлены тем, что вот такую вот красоту вы им сделали на аперитив. Voilà. Да, сначала мы едим глазами, как я вам сказала, как муж говорит. И потом мы уже... Voilà. Alors, est-ce que alors, on va trinquer maintenant peut-être? Qu'est-ce que tu en penses? Ой, On va trinquer peut-être, hein, d'accord? Parce que bon, alors я из Самары, уже говорила. c'est pas bien compliqué, hein, vous avez vu? Да, очень, мне кажется, Да. красиво. И действительно, прям у нас сегодня будет праздничный обед. Ну что, я Ça y est? переворачиваю. Allez, Да. on y va. Bon, maintenant on va trinquer, hein, d'accord? Окей. Bon, c'était Je vais facile. faire comme ça. C'était une petite recette très facile, d'accord, à Это faire. действительно очень быстрый рецепт и очень легкий рецепт, а подача действительно французы очень, скажем так, должное уделяют именно подаче, именно сервировке стола. Если хотите, могу написать даже пост или можем сделать эфир по поводу сервировки, потому что действительно и скатерти, здесь скатерти из, скажем, не из натуральных тканей, ну, практически никто не использует, да, то есть хотя они продаются, но в основном именно тканевые скатерти. Неважно, что их потом нужно стирать, неважно. Вот. Santé, Санте, да, с праздником вас, во-первых, Святой Троицы, да, то есть сегодня православный праздник очень большой, ну и, конечно же, с праздником всех мам. Tu sais que t'as dit que la semaine prochaine on faisait un rôti de porc au lait ou pas? C'est pas ici. C'est pas ici, mais c'est possible. Мы будем еще готовить в течение недели, будем готовить свинину в молоке, так что присоединяйтесь. И уже через недельку будем в клубе гидов, естественно, опять готовить вместе с вами. Ну, я думаю, либо клафути, либо флан, либо еще что-нибудь. Окей. D'accord. Да. On a fini? Да. Allez, santé à vous. Portez-vous bien, d'accord, et bonne fête. Спасибо большое. Merci beaucoup pour ton recette. Bonne fête. Vous êtes super. Merci beaucoup. Спасибо большое всем, Спасибо большое. кто был с нами. Показать, что получилось сейчас. Il y a une personne qui demande montrer parce qu'elle était partie. Ah, d'accord. Получилось у нас вот что. Это был тартар. Вот такая вот презентация и подача. Это закуска. Это не основное блюдо. Coucher pour faire voilà. Comme ça. Comme ça. Voilà. Вот. А это у нас верин. La verrine. То есть те же самые у нас идут ингредиенты, ну вот в таком вот бокальчике подается, да, то есть добавляется только либо Филадельфия крем, либо сметану можно добавить, вот так вот. Вот. Обязательно сейчас сохраню, если Инстаграм не будет чудить. Вот. Ну что? Alors, tu vois, t'as remarqué quand même ce que j'ai fait? Je sais pas si les gens ont vu, mais j'ai mis des cheveux, 2 yeux, et j'ai fait une moustache, en fait. Смотрите, говорит, он говорит, если вам видно, он говорит, у нас тут 2 глаза, волосики получились, да, и усики. Amusez-vous. Так что вы можете, в принципе, все что угодно нарисовать. La cuisine, c'est ça, c'est la créativité. Да, en fait, это креатив. Et c'est un art. Et c'est un art. Это креатив, да. Вот так вот. Voilà. Окей. C'est parfait. Bon, bah écoutez. Ну что? C'est fini déjà. On doit se quitter maintenant. Да. Ça y est. Bah oui. К сожалению, мы вынуждены вас покинуть в этот воскресный день, но я надеюсь, что вы проведете прекрасно, хорошего вам настроения, хорошего воскресного дня и до новых встреч. Окей? Супер. Бизу-бизу. Bisous, bisous. Bisous, bisous.